ты хорошенький мой котик, Положу тебе сарделечку я в ротик, Положу тебе колбаску и сосиску, молоко налью тебе большую миску. Ты покушай, мой котенок, хорошенько, У тебя такая тоненькая шейка. Надо много кушать, надо много спать, Чтоб котом огромным и толстым стать. Кушай, моя лапочка, мой дурачок, Для тебя в духовке жарится хомячок. Рыбок из аквариума я сварю, И тебе, моя лапусенька, подарю. Будешь ты упитанный, будешь ты большой, И пойдем охотиться за мышой. Мы ее поймаем и сварим суп С луком и капустой мышиный труп. Толстый мой, притолстый мой жирный кот, После молока налью тебе компот. Кушай осторожно, не подавись, Ох ты моя рожа, мяу-мяу, крысь-крысь, А потом насыплю тебе китикет. -ки Самый длинный в мире будет твой обед. Сделаешься ты большим-большим котом, Буду я тобой гордиться, а потом... Мама! Он взорвался! У меня котик вот точно такой же, но он у меня не взорвался. Немножко грустненький, что взорвался. Тут так прикольно. Вот эту фразу, а потом... Мама, не, он, наверное, просто уснул. Он обожался и уснул. Я могу фотку показать, котенка своего. Ну, копия, по крайней мере, котенка своего ща. Ва. Самый. Ва. Вот. Офигеть, да? Похож. Немножко освечивает. Похож, но не сильно. У него эм, вот тут вот коричневое, а у моего черная это полностью. Голова черная. И тут немножко темнее будет. Окей, папа до ужаса. Ну, цвет совершенно другой. Ну, ладно. До скорой встречи, друзья. Бай-бай. Если вы хотите посмотреть, послушать этот клип, вот. Вот. Ссылку я не буду оставлять как-то долго, нудно. Ну ладно, короче. Вот канал его, который это сделал. Песенку такую <laughs> забавную. И советую подписаться на меня, чтоб я знала, что вам понравилось. такая мини такой подкастик. Вот чисто просто для себя я хотела сделать заснять и выложить в YouTube. Ну и сейчас давайте послушаем про вторую песенку про котенка. Вот мы вернулись, ну как я? Черный кот за углом Расцепили не Ненавидел весь дом Только песня Совсем не о том Как не ладили Люди с котом Говорят Не поведет Если черный кот Дорогу перейдет А пока наоборот только черному коту и не везет, Что в день во дворе суета Прогоняют дороги кота. Только песня совсем не о том, Как охотил -то со как за котом. Говорят, не повезет, Если черный кот в дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту не везет Даже с кошкой своей за версту Приходилось встречаться коту Только песня совсем не о том Как мурлыкала на с котом Говоря не повезет, если черный кот с дорогу перейдет, а пока наоборот, только черному коту и не везет. Бедный кот от кусок до хвоста Был чернее, чем сама чернота Да и песенка в общем о том, как обидно быть черным котом. Говорят, не поведет, если черный кот в дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не ведет, не ведет, не ведет. Вот название его. Тут есть оригинал. Вот. Ну, мы там посмотрим, то скольки мы посмотрели, и узнаем, что с ним все-таки случилось. Это белая кошка просто. Она не видна, только ее глаза. Она немножко отсвечивает, я знаю. Ну такая камера у меня. А как же он стал белым? Как? Как? кто услышал тут и Вот такой вот мультик. <с> Прикольный, забавный. Ну как-то они говорят, что украинский. Ну как-то не по-русски. Ну, мы слышали его. Вот даже вернусь вот на это место. Мы не пщедли травили плямы, И життя склала совсем всем по иншому. По иншому. Что за слово по А нормально, нельзя было сделать. Вот один вопрос. Ну ладно, не будем спорить этот год. такую вот полосу сделаем. Ничего страшного. Да, это украинский язык. Ну ладно, всем удачи, всем пока, до скорых встреч. С вами была Барбиш Хед 4.